руки. Вот, сначала мы делаем круги и на руку. Сначала мы берем линейку сейчас и отмеряем вот здесь 3 сантиметра. Потом проводим эту длинную линию до конца бумаги. После этого мы сгибаем в 4 раза, и чтобы остался еще такой маленький кончик. 5 раз. 4,5 еще такой маленький кончик должен остаться. Потом этот маленький кончик заклеим. Вот так, вот здесь мы его заклеили. Потом берем бумагу и также отмеряем, только не 3 сантиметра, а 5 сантиметров. И тоже проводим. Потом сгибаем. Этот кончик мы также заклеиваем сюда, как и тут. После этого мы сгибаем все диаграммы на половинку. Потом берем самую большую из этих диаграмм, где мы отмеряли 5 сантиметров. И сейчас покажу, что мы делаем. Берем ножницы и делаем такую часть. Сейчас покажу. Вырезаем вот такую диаграмму, чтобы вот так вот было. Такой узор делаем и раскрашиваем на глазик вот такие штучки. Чуть-чуть. Вот здесь у меня еще будет такой более вот. Это будет белая сторона. Потом мы делаем вот такой узорчик на корге. Раскрашиваем вот так вот его. Глаза мы делаем более вот такие коричневыми, зрачки. Потом берем такую нижнюю часть и